На про просто про отключилась. Тут надо, надо написать наше имя. Я, я была кем? А я... А, ой. Я тогда перепутала то имя. У меня зовут Уляна. А я пусть Уляна, я знаю, так что я напишу. Оля. Уля, ну имя моей подружки, короче. -ля. Вроде бы оно так на английском пишется. Я знаю, как пишется Оль Алина. Воно довольно такое вот. Зараз мы робимо інше имя. Так, ты у нас... Я Алина, я знаю, как вона пишет типа английски А. вот так. у тебя? Ник в робоксе. Ну, у нас своё имя в робоксе. Ну, да. Ну, конечно. Ну, вот. А теперь на галочку. Меня зовут Лиза, но я не знаю, как его пишут, я А что? Ты не сильно редкая. У нас будет буду писать имя а... своей наикращей подружкой. Здесь И. Цевная И А ты сможешь маленькими буквами Нет. <свят> это И? Нет, это Ай. <свят> это И не понимаю, здесь ничего больших букв. Я, я, ну, блин, а. я, я, я зараз помажу на посадку Вика. Ищи. А вот Ви. К... блин. Но, ну, ничего. Тогда... Нет, ну, блин, а. Ты, Нет. Вот ты ну, выдали... Да, Нет. Да, редкий я. Сама ты редкостная. Ну, выдаля... Да, она же выдаляет свои. Она гений, блин. И чё? Вторая у нас будет новенькая, кузбат Алиса. Так, зараз будет Алисочка наша. Сейчас я за нее напишу. Это Лиза. Нет, не, я Алиса. Лиза самая, моя наикращая подружка. Можно написать, что ты Са, Не, напиши, Лиза, я хочу узнать, имя у моей подружки. Лиза. Я Алиса, ты Лиза. Я уже написала Али. Ты Лиза. Короче, тебе подробно. Она брешь вам все. Так, смотрим. Секундочку. Алиса! А можно ты поромай на ней хорошие подружки? Так, пишем. Я знаю, как это прорешается.